Ледяные просторы Антарктиды всегда скрывали множество загадок, но никто не ожидал, что первое предупреждение о большой находке придет в виде странных сигналов. В начале января 2024 года международная группа ученых, работающая возле старой американской станции на шельфе Росса, заметила необычные всплески электромагнитных волн. Сначала их приняли за помехи, вызванные бурями, но сигналы были слишком упорядоченными. Аппаратура зафиксировала повторяющиеся радиоволны с последовательностью, напоминающей примитивный код, который возникал только когда спутниковый сканер пролетал над определенным участком ледяного поля. Инженеры тут же перепроверили оборудование, заменили антенны и даже сменили несколько каналов связи. Однако загадочные всплески не исчезали. Команда быстро поняла, что источник находится глубоко подо льдом, на глубине не менее 3000 футов. Это было невозможно. По данным всех предыдущих сканирований, в этом районе никаких аномалий не отмечалось за последние 3 десятилетия. Чтобы исключить вероятность технической ошибки, ученые направили к месту специального подледного дрона с усиленным радиоприемником. Когда дрон приблизился к предполагаемому источнику, интенсивность сигналов усилилась. Теперь импульсы чередовались в строго заданном ритме и на некоторых частотах совпадали с древней системой передачи данных, впервые зафиксированной еще в 40-х годах 20 века во время секретных экспедиций нацистов к Южному полюсу. Настоящее потрясение все испытали, когда анализ спектра показал, что сигналы исходят от структур, отличающихся по плотности от окружающих ледяных пластов. По предварительным данным, аномальная область тянулась на несколько миль в длину и имела четкие геометрические формы, не встречающиеся в природе. Научный совет экстренно собрался по видеосвязи. Пригласили специалистов из США, Великобритании и Японии, а также независимых криптографов. Уже в первые дни стало понятно, речь идет не просто о случайных данных, это закодированная последовательность, которую кто-то или что-то посылало из глубины. Тем временем в лагерь начали стекаться журналисты, военнослужащие и даже представители крупных технологических корпораций, пытаясь получить хотя бы намек на то, что происходит. Судя по всему, скрытый под толстым ледяным панцирем объект обладал собственным устойчивым источником энергии. Спектральные снимки показали легкое аномальное свечение, которое в инфракрасном диапазоне выглядело как слабо пульсирующее пятно. Обычные теории не подходили. Лед Антарктиды, сформировавшийся десятки тысяч лет назад, не пропускал тепло, но что-то внутри внезапно активировалось и давало о себе знать. Более того, сигналы отличались от любых известных земных или спутниковых систем, а уровни интенсивности периодически превышали все допустимые нормы. Секретность миссии росла с каждым часом. Военнослужащие заблокировали все радиоканалы, ограничили выход в интернет и установили собственные радары по периметру, чтобы никто не мог тайно попасть к месту обнаружения. Но утечка информации все же произошла. В сеть просочился фрагмент аудиозаписи, где отчетливо слышны ритмичные импульсы, напоминающие одновременно тревожный стук и электронную мелодию. Специалисты по криптографии мгновенно взялись за расшифровку, однако код оказался необычайно сложным. Тем временем подледный радар выявил еще более удивительные детали. Скрытая под толщей льда структура имела ровные углы, длинные туннели, а местами огромные купола высотой с трехэтажный дом. Впервые за всю историю наблюдений было получено столь четкое изображение подледного объекта, кардинально отличавшегося от всем известных природных пещер и разломов. Координаты аномалии тщательно скрывали, чтобы не допустить мародеров и охотников за сенсациями. Пока ученые спорили, стоит ли начинать бурение, чтобы не разрушить возможные реликвии прошлого, поступила новая информация. Один из глубоководных зондов зафиксировал кратковременное изменение магнитного поля в точке сигнала, будто бы что-то огромное внутри сдвинулось или сработал древний механизм. Лед начал медленно трескаться по четким линиям, образуя крошечные трещинки, которые разрастались с каждым днем. Исследователи пришли к выводу, кто-то или что-то пыталось выбраться на поверхность, или наоборот, предупредить о себе. Очевидно, что обычные раскопки здесь не помогут. Требовалась уникальная технология и команда лучших специалистов планеты. С каждым часом обстановка накалялась, ведь никто не знал, что именно скрывается под гигантским ледяным щитом. Оставалось только начать спуск в ледяные глубины и выяснить, что же вызвало пробуждение древнего города, о существовании которого никто и не подозревал. Спустя всего несколько часов после получения подтвержденных координат на место собрались лучшие альпинисты, инженеры и специалисты по ледовым операциям. Буровая установка, специально разработанная для сверхглубокого проникновения в антарктических условиях, была доставлена на массивных снегоходах, обозначенных выдерживать давление и низкие температуры. Работу начали еще затемно. Команда действовала предельно аккуратно. Сначала вручную убрали верхний рыхлый снег, чтобы не допустить сдвигов и не разрушить подледные структуры. Дальше за дело взялись мощные вибрационные буры из титана и карбона, охладившиеся до минусовых температур для минимизации трения. Глубина ледяного пласта, по расчетам, составляла чуть больше 3000 футов, а первые результаты появились уже через 12 часов.
На 30-й минуте работы бурошлаках пробы показали частицы медной проволоки. Это было первым несомненным признаком присутствия искусственного объекта. Госбезопасность немедленно усилили, на площадке появились люди в форме без опознавательных знаков, а журналистов и даже рядовых ученых оттеснили за пределы внутреннего периметра. Информацию о находке начали фиксировать только на защищенных носителях. К исходу второго дня была пробурена шахта диаметром почти 6 футов и глубиной около 2000 футов. Шахту оборудовали специальным подъемником с климат-контролем и герметичной капсулой. Первыми внутрь отправились два исследователя: опытный инженер-робототехник и геофизик, а также управляемый дистанционно дрон для видеосъемки. Капсула медленно скользила по ледяному тоннелю, освещая путь мощными светодиодами. Внутри было необычайно тихо, только редкие щелчки трещин напоминали о риске обрушения. Спустившись примерно на 1500 футов, команда впервые увидела световые рефлексы на стенках шахты. На металле проявлялись геометрические символы, похожие на рельефные узоры. Тонкая медная проволока закручивалась в сложные спирали, а в одном из срезов нашли прозрачный кристалл, испускающий слабое голубоватое сияние. Все находки тут же поместили в герметичные контейнеры для дальнейшего анализа. Дрон зафиксировал сотни футов туннелей, уходящих дальше вглубь. Один из проходов вел к массивной двери, частично погребенной подо льдом, а за ней просматривались темные силуэты огромной камеры. Продолжая движение, исследователи неожиданно оказались в зоне, где лед резко становился прозрачнее, а температура чуть повышалась, словно внутри работал источник тепла. На большом экране наблюдательного пункта впервые появилось цветное изображение. Множество труб, колонн и неизвестных приборов, покрытых инеем, но не разрушенных временем. Здесь же, на глубине чуть меньше 2000 футов, впервые прозвучал резкий металлический скрежет. Датчики безопасности показали незначительные подвижки в самой структуре. Капсула остановилась, чтобы дрон мог отправить первые сигналы обратно на поверхность. Экспедиция немедленно запросила разрешение спуститься еще глубже. Было решено рискнуть и продвинуться к центру аномалии, несмотря на опасность обрушения. Второй отряд инженеров установил по периметру датчики сейсмической активности, а сверху к шахте были подведены резервные кабели связи. Как только капсула достигла глубины около 2700 футов, датчики начали улавливать слабый электрический ток, идущий из самой структуры. По предположению ученых, где-то подо льдом оставались действующие энергетические узлы. В этот момент обстановка накалилась до предела. Неожиданно внутри шахты сработал датчик движения, как будто рядом промелькнула тень или что-то передвинулось в глубине. Специалисты услышали, как по радиоканалу прошел новый импульсный сигнал, на этот раз гораздо громче и ближе. Дрон шустро проскользнул вперед и сфотографировал мощную гравированную панель, частично покрытую неизвестными символами. Анализ позволил предположить, что эти символы не просто украшения, а часть сложной системы управления. Экспедиция столкнулась с еще одним неожиданным открытием. Рядом с основной камерой, под тонкой ледяной коркой, обнаружилась идеально ровная площадка из темного металла, по краям которой крепились загадочные пьедесталы. На одном из них лежал предмет, напоминающий смесь старинного амулета и высокотехнологичного прибора. Инженеры быстро извлекли находку, упаковали в свинцовый контейнер и отправили наверх, чтобы лаборатория начала анализ немедленно. Когда команда двигалась дальше, ритм электронных импульсов неожиданно изменился. Теперь он был не просто повторяющимся, а явно реагировал на перемещение людей. Как только они приближались к очередному куполу, сигнал становился сильнее, а свечение внутри льда нарастало, словно кто-то или что-то реагировало на их присутствие. Почти на самом краю исследуемой зоны экспедиция вышла к грандиозной стене, усыпанной символами. Стены вокруг были облицованы странным металлом, не поддающимся коррозии, а центральный коридор вел дальше в темноту, где по данным сканирования находились еще более крупные структуры. Перед глазами ученых медленно проявлялись признаки, что город действительно существует и дожил до наших дней, пускай и в замороженном состоянии. Все, что осталось, выяснить, какие тайны скрывают подледные артефакты, к которым теперь был открыт доступ. Когда экспедиция спустилась в самое сердце найденной структуры, все внимание было сосредоточено на деталях неизвестных артефактов, которыми буквально была усыпана подледная камера. Первое, что бросилось в глаза — серия массивных цилиндров из блестящего серого металла, каждый размером с человеческий рост. Поверхность цилиндров была покрыта линиями, напоминающими схему сложнейшей цепи, а из торцов торчали крошечные медные штифты. Трое инженеров аккуратно сняли ледяную корку с одного из цилиндров и при помощи чувствительных датчиков зафиксировали остаточное магнитное поле, что свидетельствовало о недавней активности устройства. Рядом с цилиндрами находились овальные модули с прозрачными окошками, в которых были видны застывшие в кристаллической субстанции объекты, похожие на микросхемы или миниатюрные инструменты. Один из модулей осторожно вскрыли. Внутри оказалась восьмигранная пластина толщиной около 3 дюймов, усеянная крошечными шестеренками, часть из которых при слабом свете начинала двигаться, словно заводимые часовой пружиной.
Инженеры немедленно зафиксировали температуру и влажность внутри. Показатели оказались настолько стабильными, будто камеры только что были запечатаны. В дальней части камеры обнаружили футуристичный балкон, нависающий над просторным залом. Здесь стены были инкрустированы вставками из полупрозрачного кристалла, а в центре возвышался пьедестал, окруженный кольцевым световым узором. На пьедестале лежал круглый диск диаметром с ладонь, покрытый тонкой резьбой. Когда его коснулись, диск начал едва заметно вибрировать, а в воздухе появился слабый запах озона. Группа биологов срочно провела забор проб, воздуха и ледяных сколов рядом с этим артефактом. Концентрация редких изотопов оказалась значительно выше нормы. На одном из уровней нашли длинную галерею, уставленную рядами металлических стеллажей. На полках лежали десятки контейнеров различных форм, от цилиндров до ромбовидных капсул, покрытых невыветриваемым лаком. В одном из контейнеров среди плотного гелеобразного вещества оказалась сеть проводов, покрытых эмалью зеленого цвета, явно не изобретенной ни одной известной цивилизацией Земли. Инженеры сняли быстрые сканы состава металла и тут же отправили их на поверхность для анализа. Дроны, двигаясь дальше, наткнулись на узкий коридор, ведущий к еще одной запечатанной камере. Внутри находился объект, больше всего напоминающий древний трон, только изготовленный не из камня, а из множества спаянных пластин серого цвета. В спинке тронного сиденья встроены светящиеся элементы, и когда исследователи приблизились, прокатилась еле ощутимая вибрация, а на стенах рядом начали мигать слабые световые полосы. Техники срочно установили дополнительные датчики радиации и инфракрасного диапазона. Следом за этим из центра пола выехал небольшой цилиндрический контейнер. Внутри лежали 4 кристалла, каждый из которых отдавал слабое фиолетовое свечение. На стенах зала, ведущего к трону, пролегала мозаика, собранная из прозрачных шестиугольников. Некоторые элементы пульсировали светом, а когда биологи провели спектральный анализ, выяснилось, кристаллы внутри содержат следы редких минералов, которые до сих пор не были зафиксированы ни в одной антарктической породе. Приборы показали многочисленные признаки того, что материалы камер поддавались обработке при экстремально низких температурах. Стены почти не проводили тепло и отражали электромагнитные волны, поэтому сигналы дрона с трудом пробивались наружу. В одном из боковых залов неожиданный успех сопутствовал группе археологов. Под слоем прозрачного льда нашли конструкцию, напоминающую карту или панель управления. Ряд выпуклых знаков и углублений, если провести по которым металлическим зондом, вызывал едва слышимые сигналы, словно где-то в глубине города откликалась сложная система управления. В углу зала был обнаружен высокий стеклянный сосуд, в котором хранилась золотистая жидкость, переливавшаяся и не замерзавшая даже при экстремально низком давлении. Химики немедленно поместили сосуд в герметичный бокс и взяли пробы для сравнения состава с известными земными соединениями. Самой интригующей находкой стала массивная дверь, на которой красовались ряды разных символов, от простых кругов до замысловатых геометрических фигур. В центре двери был вмонтирован выпуклый диск, вокруг которого располагались миниатюрные рычаги. Один из инженеров осторожно повернул диск, и сразу после этого из-под двери раздался низкий гул, почти неслышимый невооруженным ухом. Команда установила магнитные датчики вдоль стен, чтобы зафиксировать любые подвижки. Сразу после этого в самом центре города активировалась голографическая панель, на которой проступили сложные схемы взаимосвязей, возможно, указывающие на структуру самого города и его скрытых энергетических систем. С каждым новым артефактом исследователи лишь все больше убеждались. Найденная под Антарктидой цивилизация обладала технологиями, которые до сих пор не имеют аналогов на Земле. Оставалось выяснить, кем были ее строители и какова истинная причина исчезновения этой загадочной культуры, ведь следующая находка грозила полностью перевернуть научные представления о прошлом планеты. Погружаясь все глубже в тайны города, ученые начали собирать первые догадки о тех, кто мог оставить столь поразительные сооружения. Один из инженеров, исследуя магистрали с остаточным электромагнитным полем, обратил внимание на резьбу по металлу. Узоры оказались слишком сложными для обычных ремесленников древности. Химики быстро установили, что металлический сплав цилиндров почти не поддается коррозии и содержит редкие изотопы, которых нет в известных минеральных пластах Антарктиды. Эта находка означала, что технологии строителей были недостижимы для любой земной цивилизации прошлого. Тем временем лингвисты, расшифровывая последовательности символов на массивных плитах, заметили необычное. Геометрические знаки на камнях совершенно не совпадали ни с одним из известных языков или алфавитов мира. Но при наложении их на карту города выяснилось, символы повторяются только на определенных пересечениях туннелей, что необычно для эволюционировавших в изоляции культур. Научная команда вынесла гипотезу. Возможно, эти символы – часть навигационной системы, объединяющей город в единую сеть. Отдельное внимание привлекли органы управления, встроенные в стены. Электронщики зафиксировали наличие сверхточных контактов, напоминающих принцип построения современных компьютерных плат, но на порядок миниатюрнее и сложнее.
Один из модулей после минимального прогрева отозвался коротким энергетическим импульсом, который тут же зафиксировали датчики по всей структуре. Это означало, что часть механизмов сохранена в рабочем состоянии или способна к активации даже после тысяч лет подо льдом. Специалисты поспешили изолировать этот модуль, любое неосторожное действие могло привести к непредсказуемым последствиям. Археологи исследовали поверхность окружающих стен. На коже обнаружились следы термической обработки, температура которой должна была превышать 600 градусов по Фаренгейту. Это противоречило условиям вечной мерзлоты, так как ни один известный народ не мог обработать камень или металл подобных масштабов в ледяных глубинах. В некоторых туннелях стены были украшены фрагментами из керамики с включениями кварцевых и рубиновых пластин, что также не характерно для архаической техники. Пока химики анализировали состав золота найденного сосуда, оказалось, оно практически не содержит примесей тяжелых металлов, а его структура указывает на промышленную очистку, недостижимую для древних обществ. Материал пьедесталов, на которых покоились главные артефакты, оказался еще более загадочным. По прочности он не уступал титановой стали, а по удельному весу значительно превосходил все современные сплавы, применяемые в аэрокосмической промышленности. Параллельно с этим робототехники запустили миниатюрные дроны-сканеры в узкие щели между каменными блоками. На глубине они зафиксировали сеть каналов и полостей, некоторые из которых явно предназначались для транспортировки жидкостей или газа. Это указывало на существование в городе сложной системы жизнеобеспечения, встроенной в саму структуру зданий. Находка биологов подтвердила, образцы воздуха около артефактов содержали необычно высокую концентрацию инертных газов, а также редкие примеси неоновых изотопов, неизбежно просочившихся бы в современные антарктические льды, если бы город строили люди 21 века. На основании данных спускающихся дронов геофизики составили карту подледной системы города. Выяснилось, что город выстроен по сложному фрактальному принципу. Центральные купола соединялись с сетью тоннелей, образуя сложнейшую схему, позволяющую контролировать внутренний микроклимат. Под куполами были обнаружены амфитеатры, залы для собраний и лаборатории, где находились останки механизмов, назначение которых пока остается неясным. Пока одна часть экспедиции каталогизировала артефакты, криптографы взялись за дешифровку последовательностей электронных сигналов, исходящих из города. Несмотря на уникальность кода, его структура имела определенную логику, повторы и ритмы коррелировали с архитектурными особенностями подземных камер. Это позволило предположить, что строители города использовали собственную форму коммуникации на стыке энергетики, физики и лингвистики. Вскоре исследователи столкнулись с озадачивающим фактом. Археологические слои вокруг города почти не содержали бытовых предметов или обычных следов деятельности людей. Это дало повод предположить, что население города могло быть слишком малочисленным, или же город был построен исключительно как технологический или ритуальный центр, не предназначенный для постоянного проживания. Появились и более необычные версии. Некоторые инженеры выдвинули гипотезу о вмешательстве внеземных сил, указывая на сверхтехнологичный характер находок и странное отсутствие органических материалов в образцах. Другие полагали, что строители города могли быть потомками исчезнувших цивилизаций, чьи знания были утеряны после климатических катастроф. Генетики, исследовавшие пыль и биологические остатки, подтвердили, что никакие современные виды микроорганизмов не могли бы выжить в подобных условиях, а найденные споры неизвестных бактерий не имели аналогов в земной биосфере. Пока поиски ответов приводили к новым загадкам, один из исследователей заметил: массивная дверь, за которой скрывалась центральная камера, начала испускать еле слышимый шум, а символы на ее поверхности стали светиться чуть ярче. Это означало, что старинные механизмы все еще живы и способны реагировать на присутствие сотрудников миссии. Все ближе подбираясь к главной разгадке, ученые готовились выяснить, почему столь могущественная цивилизация исчезла и что именно произошло в последние часы ее существования. Когда символы на массивной двери засветились ярче, команда быстро перешла к анализу изменений. Датчики показали скачки напряжения в ближайших стенах и полах. Биологи заметили, что в воздухе рядом с дверью резко повысилась концентрация редких газов и срочно нарастили фильтрацию кислородных масок. Техники синхронизировали внутренние сканеры с наружными сейсмическими датчиками. По данным приборов, внутри камеры происходило медленное оседание пола, будто под действием невидимого механизма. Стоило команде приблизиться плотнее, как массивный диск в центре двери медленно провернулся, и створки начали расходиться в стороны, открывая проход в самую сердцевину комплекса. Перед глазами исследователей открылся грандиозный зал, потолок которого подпирали дугообразные структуры из того же загадочного металла, что и корпуса цилиндров. По бокам располагались широкие платформы, а между ними ровные ряды светящихся труб, уходящих далеко вглубь города. В центре зала возвышался огромный энергетический узел, кольцо из переплетенных кристаллов и металла, внутри которого мерцала голубая дуга.
Датчики показали аномально высокое магнитное поле, при этом температура оставалась стабильной, около 42 градусов по Фаренгейту. При первом осмотре инженеры сразу обратили внимание на сеть каналов, тянувшихся от энергетического узла ко всему периметру. Один из кристаллов был наполовину разрушен, а металлическая плита под ним испещрена глубокими бороздами, словно следами мощного энергетического выброса. Химики сняли с поверхности пробы. Оказалось, около узла сохранились следы термического воздействия, напоминающего вспышку сверхмощного разряда. По краям платформы лежали остатки керамических элементов, их структура указывала на предыдущие попытки локализовать или перенаправить энергию, но все же что-то явно вышло из-под контроля. Дроны быстро просканировали потолочные перекрытия. На внутренней поверхности обнаружились темные наплывы, указывающие на возгорание или интенсивное нагревание тысячелетия назад. Инфракрасные камеры зафиксировали остаточное тепло, заключенное под плотным слоем металла и кристаллов. На нескольких опорных балках просматривались глубокие трещины, а в одной из них застрял обломок механизма с оплавленными краями. Инженер аккуратно извлек его для дальнейшего исследования. Группа криптографов продолжала работу с голографической панелью. Она теперь показывала не только схему города, но и последовательности предупреждающих символов, чередующихся с изображениями концентрических кругов. Один из биофизиков предположил, что эти круги связаны с системой оповещения, а возможно, даже эвакуации. В нескольких коридорах технические специалисты обнаружили быстро перекрывающиеся заслонки, часть которых оставалась заблокированной с момента катастрофы. Продвигаясь глубже в центральный зал, археологи наткнулись на ряды платформ, где были разбросаны миниатюрные сферы, покрытые сложной гравировкой. Когда их подняли, в каждой на нижней стороне была тонкая трещина, признак воздействия колоссального электрического импульса. На другом конце зала в толще льда хранились ржавые канаты. Ученые приняли их за элементы силовой фиксации или, возможно, древние страховочные системы, удерживавшие подвижные конструкции. Геофизики заметили еще одну примету катастрофы. Стены в северной части комплекса покрывали замысловатые узоры от наплавленных кристаллов, а под полом обнаружили полость. Она была заполнена спрессованным сажистым слоем, анализ которого показал максимальную концентрацию углерода. Все это говорило о пожаре гигантской силы, едва ли не полностью выгоревшем под поверхностью, но почему-то не проникшим глубже в жилые и лабораторные секции. В ближайшем боковом коридоре ученые вышли к амфитеатру. На ступенях лежали оплавленные фрагменты статуй и панели управления с обугленными контактами. Десятки небольших кристаллов были просто рассыпаны по полу. При попытке взять их на пробу несколько кристаллов раскололись, высвобождая остаточное свечение и мимолетный поток ионизированных частиц. Физики установили камеры и начали запись. Все указывало на то, что вспышка в центральной части города вызвала цепную реакцию во всей системе энергоснабжения. В ходе дальнейших поисков команда обнаружила в одном из отсеков у основания энергетического узла фиксированную пластину с выгравированными знаками, среди которых выделялись хорошо различимые волны и стрелки, направленные вниз. Специалисты по древним языкам срочно наложили эту схему на карту города. Полученная диаграмма указывала, в момент критического превышения нагрузки основная энергия перенаправлялась в грунт, чтобы избежать детонации. Однако, судя по всему, этот механизм не сработал. Следы пробоев в слое металла и кристаллов доказывали, что энергоразряд прошел по всей структуре. Дальнейший анализ воздуха в глубинных камерах показал, здесь когда-то существовала уникальная искусственная атмосфера. После аварии вся система вентиляции была блокирована аварийными заслонками, практически полностью сохранив остаточные газы. Химики подтвердили, что концентрация неона и аргона аномально высока даже по сравнению с внешними помещениями комплекса. Это означало, авария произошла мгновенно, и у обитателей не было ни одного шанса на спасение. Ближе к выходу из центрального комплекса археологи натолкнулись на главную подсказку. В одном из нишевых отсеков лежал металлический цилиндр, в стенке которого обнаружился крошечный люк. Как только его открыли, из цилиндра выскользнула треугольная пластина, покрытая тончайшей резьбой и фрагментами древней письменности. На пластине был зафиксирован последний сигнал. Последовательность импульсов точно совпадала с ритмом, который приняли ученые еще до начала бурения. По-видимому, это был прощальный маяк, включенный в последние минуты существования города. На этом поиски завершились. Все данные были срочно упакованы, артефакты герметизированы, а зона вокруг комплекса взята под тройной контроль. Открытие подтверждало, причина исчезновения неведомой цивилизации – мощнейшая технологическая катастрофа, разразившаяся в считанные минуты. Город, погребенный под милями антарктического льда, пережил свой последний вздох, оставив потомкам только загадочные артефакты, неведомый код и вечный сигнал из-под льда, чтобы однажды кто-то смог узнать, каково было исчезнуть, сгорая во вспышке собственного величия.